Ну что, друзья, канал Masters of Body снова бомбит вместе с вами и для вас руки по вашим многочисленным просьбам. Первое упражнение сегодняшнего суперсета, мега тренировки – это подъем штанги на бицепс. Для этого мы выбрали EZ Grip, максимально удобный хват. Но это будет не просто подъем, будем немножечко помогать спиной, приводить бицепс в охренительно горячее состояние. Первый подход небольшим весом, пристреливаемся под грудь. Сюда ниже, Андрюха. Локти сгибай больше. В идеале, когда руки, бицепсы уходят в отказ при обычной технике, мы с помощью спины продолжаем их подгружать. После того, как мы выполнили первый подход со штангой подъем на бицепс, мы определились с рабочим весом, добавили вес. И вот последующие 4 подхода мы будем подключать канатную рукоять для разогрева локтевых суставов. Это нам понадобится в следующем тяжелом упражнении на бицепс. А я еще раз напомню, что тренировка у нас тяжелая, мощная, поэтому к вопросу безопасности сустава мы подходим очень-очень тщательно. Первый подход мы выполним канатиком сверху вниз, второй будет снизу вверх, увидите. И таких будет 4 подхода. Вес берем небольшой. Помним, бицепс в приоритете, мы не перегружаемся трицепсом. Просто разогреваем локти к последующему упражнению. Очень легенько, аккуратненько, 10-15 повторений. И, как я уже сказал, разминку локтей мы чередуем двумя разными амплитудами. Первую мы сделали по классике, а вторую из-за головы разминаем. Легкий вес, хорошая амплитуда. Готовимся. Таких у нас в сумме 4. Сверху, снизу, сверху, снизу. И в итоге локти будут хорошо подготовлены к французскому жиму. И вот Андрей делает второй подход для разгибания на локте. Из-за головы вверх, легкий вес, бицепс в приоритете, локти греются. Четвертый рабочий подход. Напоминаю, первый был разминочный, мы сделали просто бицепс. И 4 рабочих. Бицепс-трицепс, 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 бицепс-трицепс. Добиваем локти и потом перейдем к прокачке разогретых трицепсов. Андрюха, ты в порядке? Почти. Почти. Доделай еще немножко. 4-й подход от викинга. И переходим к трицепсам.
Так, друзья, переходим ко второму упражнению. Французский жим со штангой лежа. Опять же, выбрали удобный EZ-грифчик или V-образный, как вам удобно. Но тут сейчас будет одна маленькая фишечка, поэтому наблюдаем. Вес рабочий, тяжелый. Первый подход то же самое, аккуратненько пристрелялись, посмотрели. Второй, третий, четвертый наваливаем. Первый рабочий, первый разминочный, 3 рабочих. Опа. Так, подожди, я сейчас проводочки уберу. Опа. Так, давай. Начинаем движение делать глубоко, опуская штангу за голову. Тем самым полностью растягиваем вот он трицепс. Даем максимально возможную растяжку, но не бросать. Следим. Если вы будете опускать штангу низко и бросать, вес у вас будет висеть на суставе, а нам нужен трицепс. Выполнили 10-12 повторений. И переходим во вторую фазу. Начинаем работать от груди. Предварительно утомленный трицепс бомбим коротким жимом от себя. Смещаем акцент на наружный пучок. Работает. Таким образом наливая все 3 головки трицепса очень мощно. Не сбавляя при этом рабочий вес. Это самое главное. Тяжелый рабочий вес. Это позволит вам трансформировать ваши руки. Так, друзья, напоминаю, первое упражнение сегодняшней программы, так как оно было первое, мы сделали 5 подходов. Один был пристрелочный, даже не разминочный, а пристрелочный, и 4 рабочих. Второе упражнение 4 подхода, так как для трицепса оно основное. Поэтому первый пристрелочный, дальше одеваете больше вес, налокотники, если надо, и 3 рабочих подхода мощных. Поскольку повторений ориентировочно 10-11 раз вы делаете сам французский жим и до максимума добиваете жимом от груди. Итого, разминочный. Вот Андрей заканчивает 3-й рабочий подход. Вот и пришла очередь продолжать бомбить бицепс. Исходное положение, рука развернута. Внутренняя часть находится в постоянном напряжении. Это одна из самых сложных техник возможных. Поэтому мы берем хороший большой рабочий вес. Много раз у вас априори не должно получиться. И вот чтобы не сбавлять вес, мы переходим в другое положение. Переходим в более легкий молотковый хват. И продолжаем подгружать бицепс, не сбавляя вес. В идеале должно получиться где-то 8 плюс 8 повторений. Возможны вариации. Друзья, есть еще один вариант. То есть можно взять сюда вес побольше. Если вам реально вот как бы не хватает внутренних частей, берем побольше. А когда вы добавляете стоя в молоточке, можно вес немножко уменьшить. Главное, чтобы вы чувствовали качество и налив именно мышцы, а никакого читинга при этом и не было. То есть облегчение мы делаем не за счет рывков, а за счет смены положения кистей и за счет смены положения корпуса. Это важно. Сейчас, друзья, вам покажу тот подход, о котором я только что сказал. То есть для развернутых кистей рук я беру максимальный для себя, ну на данный момент вес, допустим, 20-ки. А молоточки возьму потом по принципу дропсета, понижения веса и добьюсь более легким. Опа. Это уже реально тяжело. И вот теперь настанет тот самый эффект,
Давайте 16. Когда он уйдет в отказ. Смотрите, это было 6 плюс 6, 12 раз. Но я ни на секунду не расслаблялся. То есть напряжение пришло не после 8-го раза, а сразу после 3-го. То есть постоянно, практически 10 повторений, бицепс был в максимальном напряжении. Сейчас Андрюха ему это повторит все. Да, братан? Андрюха у нас мощный, но гляньте, как ему тяжело и что творится с бицепсом всего. 18 килограмм. Еще разочек. Все, бросай, меняем вес. Давай. Стоя бери 14 или 12. Только чистенько. И медленно вниз. Еще, друзья, смотрите такой момент. Вверху вы можете бицепс зажать вот сюда, его поджать. Еще больше дать ему сокращение. Не просто за счет подъема гантели, а напрягите его изолированно. Давай. Да прибудет с вами бицепс викинга. Ну, друзья, продолжаем полировать последний на сегодняшний день трицепс. Для начала берем гантельку и делаем французский жим из-за головы. Вес берем не максимальный, амплитуда максимальная. Это упражнение мы используем как предварительное утомление для последующего, которое сделаем. То есть по всей длине 10-12 раз мы его растянули, задействовали. Да? Забирай. Оп. И вот теперь начинаем crazy пампом убивать этот трицепс, приводить его в максимально возможные кондиции. Андрюха, делаем без задержки в крайних точках. Не сутулимся, голову выше. Но в постоянной работе. Бам. Еще. Красавчик. Третий подход, последний на сегодня. Андрюха уже он все, колпак полный. Еле-еле. Заметьте, технично, красиво работает. Без всякой там ненужной экспрессии. Забрал. Оп. Где тебе удобнее? Давай. Не сутулься. Ряж. Если у него сейчас будет, как у меня, спазмирует трицепс, думаю, мы это увидим. Напоминаю, все три вот этих подхода делаем в отказ. Каждый раз на максимум. О! Вот так должна закончиться ваша тренировка трицепса и бицепса сегодняшняя. Значит, эффективно. Фух. Все, друзья, программка в описании. Долго вас мучить не будем. Masters of Body благодарит за внимание. Андрюха, Димончик, я. До новых встреч. Всем мир. До свидания. До свидания.